красавец Кузя, а слева стройная, восхитительная девушка Василиса. Ой, Кузенька, кажется, мне наши гости перегрелись и как-то слабо приветствуют артистов. Давай-ка покажем им, как это нужно делать правильно. И вот какими широкими, размашистыми хлопками аплодирует наш Кузя. Вот что вам нужно брать пример. Вот как нужно встречать настоящих артистов. Ой, Кузенька, аккуратней, ты так стараешься, всех опрыскал. Стыдно, стыдно нашему мальчику за такое поведение. Ну ладно, обижаться мы на тебя не будем. Денек у нас сегодня жаркий, солнечный, чуть-чуть можно и побрызгаться. Ну а раз хлопать вы уже умеете, самое время начинать наше представление. И открывает его по традиции Кузя своим фирменным кругом почета для вас, друзья, конечно же, под ваши аплодисменты. Морские котики – это животные, прекрасно приспособленные к жизни в воде. Они бороздят просторы океанов со скоростью до 20 км в час в поисках рыбы, кальмаров и каракатиц. А еще их называют самыми настоящими морскими ласточками, ведь они могут совершать прыжки из воды аж до 2 метров. И сейчас наши артисты вам это с радостью продемонстрируют. Но начнет, как самый настоящий джентльмен наш Кузя, а мы его поддержим. И первую высоту с легкостью взял, и вторую высоту. Прекрасно. Ну и эстафету принимает наша девушка. А ей, как и любой другой девчонке, нужны двойные аплодисменты, друзья. Вот, Василиса готовится. Ну как красиво, она выпрыгивает из воды. Чудесно, и еще разочек для наших гостей. Прекрасно, легко справились котики с этой задачей. Давайте усложнять прыжки через обручи. Они нам сейчас покажут. И начнет снова Кузя, а я вас не слышу. И вы только посмотрите, ни единого касания не совершает наш самец. Казалось бы, это дается ему так просто, но ведь масса его тела больше 100 килограмм заслуживает уважения. Но эстафету снова перенимает Василиса, а у нас есть очень интересная закономерность. Чем громче вы аплодируете, тем выше прыгает наша девчонка. Настоящая морская ласточка. Последний разочек. Прекрасно, но не это, не все таланты нашей девушки. И сейчас она продемонстрирует вам прыжок через целый тоннель из обручей. Поддержим красотку. Великолепно справляется, но ведь и Кузика у нас талантами не обделен. Посмотрите, подтверждает мои слова. Кузя умеет ловить колечки, как самый настоящий жонглер. Что нам сейчас и покажет, а мы посчитаем вместе. Первое, второе, третье, не слышу вас, четвертое, пятое, шестое и седьмое поймал. Все у нас даже не просто жонглер, он у нас самый настоящий властелин колец. Умеет ловить колечки, не выходя из собственного бассейна. И второе. И третье. Плохо поддерживаем, так старается для вас. Четвертое ловит на лету. И пятое. Шестое. И седьмое, конечно же, поймал и доказал, что он у нас самый настоящий властелин колец. Но вы наверняка заметили, что Василиса у нас более стройная девчонка, но она еще и более гибкая и умеет делать заднее сальто. Последним ее рекордом было 5 раз. Посмотрим, побьет ли наша девушка свой рекорд сегодня, а мы посчитаем. И первое, второе, третье, четвертое, друзья, и пятое идет на рекорд, шестое. И седьмое, это самый настоящий новый рекорд и круг почета для вас от Василисы.
И финальная сальто от нашей красотки. Ну, а мы с вами подобрались к самой сложной части нашего шоу. И сейчас наши артисты покажут вам выход на передних ластах. И посмотрите, как они держат свои хвосты трубой. Усложним им задачу. Стойка на помосте. Великолепно! Ну и самый настоящий смертельный номер. Стойка на верхней перекладине. Какую синхронность демонстрируют наши артисты. Аплодисменты. Ну а вы наверняка обратили внимание, какая красотка у нас Василиса. И какая потрясающая у нее фигура. Вот видите, Кузя со мной полностью согласен. Такую фигуру ей помогают поддерживать вот такие ежедневные тренировки с обручем. Но Кузенька сразу разглядел в нашей девушке и талант, и потенциал, и влюбился в нее с первого взгляда. Посмотрите, подтвердил каждое мое слово. Что он только не делал, чтобы завоевать ее внимание. И стихи писал, и цветы дарил, и даже серенады пел. Только представьте. И вот он поправил свою прическу. Красавец наш. Берет свою любимую гитару. Надевает шляпу. А это значит, он споет? Ой, Кузенька, знаю, какой чудесный у тебя голос. Возьми скорее микрофон. Ну что сказать, чудесную песню подарил Кузя своей возлюбленной. Ну ты-то знаешь, как нужно правильно целоваться. Покажи ко мне. Ох, ну какая, друзья, оказывается, правильно, да, Кузь? А я тоже так хочу. Меня разок поцелуешь? Ну, один раз, в щечку. Мы никому не скажем. Ой, засмущала я нашего парня. Ладно, не буду к тебе больше приставать. Целуй свою Василису. Но по традиции, после хорошей песни идут хорошие танцы. А любимый танец наших котиков — это кукарача. Поддерживаем танцоров, не спим. И как они пускаются в пляс, ну сразу видно любимый танец северных морских котиков. А здесь наша кукарача плавно переходит в не менее зажигательную цыганочку. Поддерживаем артиста. Как стараются они подарить нам самые позитивные эмоции. Аплодисменты нашим танцорам. Ой, Кузенька, ну а вы пока танцевали, у меня к тебе разговорчик назрел. Ты же должен понимать, песни и танцы — это все, конечно, очень здорово, но ведь этого совсем мало, чтобы завоевать сердце нашей Василисы прекрасной. Понимаешь меня? Конечно, понимаешь. Надо еще что-нибудь придумать, Кузь. А картины ты рисовать умеешь? Умеешь, друзья, да, Кузя у нас настоящий художник. И сейчас он нарисует не просто картину, а портрет Василисы. Васенька, у меня к тебе будет просьба. Станешь как-нибудь покрасивее, попозируй нам, рисовать тебя будем. Ну вы только посмотрите, модель, настоящая красотка наша. Но у Кузики есть 3 цвета радуги, и первым он выбирает свой любимый цвет неба и моря — синий. С какой нежностью он нанес первые штрихи портрета своей возлюбленной. Вторым Кузя берет настоящий цвет лета из соуса — желтый.
как старается произвести впечатление на нашу барышню. Ну и завершает портрет Василисы Кузя цветом истинной любви красным. Про фирменную подпись «Кусь не забудь». Друзья, только что на ваших глазах сама дикая природа нарисовала этот шедевр. Презентация картины под ваши бурные аплодисменты. Васенька, ну скажи мне, как тебе? Понравилось? Похоже получилось? Конечно, понравилось, конечно, похоже, говорит мне Василиса. Ну а как может быть иначе, ведь Кузя для нее так старался. Кузь, ну теперь ты мне расскажи, что же мы делать-то будем с твоим шедевром? Ага. Ага. Ну, Кузь, я тебя поняла. А вы, друзья, поняли, что сказал наш Кузя? Ну, даже если вдруг поняли, я вам все равно переведу на всякий случай. А Кузя сказал, что мы подарим эту картину тому, кто первым прыгнет к ним в бассейн. Посмотрите, подтверждает мои слова. Не соврала я вам, все правильно перевела. Есть желающие? Нет желающих? В такую-то жару? Да у нас обычно целый лес рук, ну вы что? Ну, конечно же, это просто шутка. На самом деле у нас есть давняя традиция. Мы дарим эти картины маленьким нашим зрителям. Есть у нас малыши, родители, поднимайте ручки. Иду, видно? Стыдно, говорят, наши котики должно быть тому, кто нам посмотрел. Но Кузя у нас настоящий гринписовец, и сейчас Мика исправит эту проблему, а мы его поддержим, друзья. Все бутылочки соберет, ни одну не упустит. И даже северный морской котик знает, что мусор должен находиться только в строго отведенных для этого места. Все нашел, ни одну не забыл. Какой молодец. Ну вы посмотрите, даже ведерко тренеру подал, ну настоящий пример для подражания. Ну, на этой позитивной ноте мы, к сожалению, вынуждены попрощаться. Но перед этим наши котики, как самые настоящие артисты, выходят к вам на финальный поклон. И вот таким шикарным поклоном Кузя и Василиса благодарят вас за ваши улыбки, внимание и аплодисменты. Ну, а мы, в свою очередь, поблагодарим наших тренеров Галину и Кристину, настоящих профессионалов своего дела, без которых всего этого сегодня просто не состоялось бы. Наши котики всегда просят вас: берегите природу, заботьтесь и защищайте братьев наших меньших, чтобы вот таких танцующих, поющих и рисующих артистов на нашей планете было гораздо больше. Ну а я спешу вам напомнить, что такое шоу северных морских котиков